Есть раздражающий вот такой вот момент. Это тарахтящая пробка. Ну, вырабатывается она. И самое интересное, заглушить ее жестко нельзя, потому что расширительный бачок гидравлики, гидроусилителя, должен дышать. То есть, если его заглушить, у вас все тут разорвет. Какая идея, чтобы убрать этот звук? Вот эта пробка. И сейчас под вот этот вот винтик подмотать фум-ленту. Посмотрим, что получится. Господи, грубо говоря, обесшумил пробку. Она. Мотор шепчет. Я думал, у меня скоро клапана повыпадают до пробки. Короче, крутая тема.